Columbia Pictures и Corporation, Василий и деревня Сухая Лава представляет наведение порядка с ветреной. Вот так вот в ту сторону ветер, тепло на улице. Запалили несколько лаужей, мусор был свален сюда. Догорает. Тут хороший костер. Вот он. Ух, температура. Но опасность в том, что крутит. Может сарай загореться один, второй, третий. Сильно я как бы за них не переживаю. Вот за этот больше, как бы. Тем не менее, за это тоже можно переживать. Там дрова сложены. Ладно, ветер в ту сторону. На улице плюс 27. Сейчас, наверное, вот как еще больше. Тут догорело. Видите, да? Осталось немножко еще подбросить температура. Ну, там уже догорело. Вот займусь утилизацией того, что осталось по краям. В конце грабельками подгребется, будет чистый порядок. Пускай растет трава здесь, на данном участке. Вот эту кучку надо подпалить. А может, ее и не буду палить, потому что еще будет сливотник сваливаться вот этот сюда. И надо будет ждать, скорее всего, ветра в ту сторону, в ту. Почему здесь снизу сухо, все выгорит. Сосну можно сохранить. Она такая, так себе. В принципе, она мне не нужна, потому что на сотках береза останется. Сок березовый. Ну и вот было пламя побольше. Соседняя только угорается, а вот эту кучу надо тоже будет забомбить. Наверное, оставлю. Почему? Потому что надо сухие ветки, чтобы в этом году спалить можно было. Да, а это сейчас догорит, ребята. И вот все кучкану потом. Ух, на меня. Ух. Запах напалма. Можно смотреть на три вещи. На какие, да? Знаете, как течет вода, как горит огонь. А третью вещь или третью картину придумайте сами. Ух, зайчик. Ё-моё, там был зайчик. Видели? Что ж он тут делает на территории? Смотри, или это кролик, которого я запускал. Ай-яй-яй, бедняжка. Зайчонок. Где твоя мама? Где твоя мама? Цап-царап, цап-царап, цап-царап. Можем взять себе зайца. Где твоя мама? Ну, что ты опалился? Нет. Где ты был? Мальчик, девочка? Ладно, эту птицу надо оставить. Где-то нычковался. Пусть нычкуется дальше. Вот видите, сюда и зайчиха приходит. Ну, кстати, идея. Может быть, взять зайца этого и выкормить его с пипетки. Посмотрим. Пошли. Где он? Кстати. Где это? Сидит. Вот он. Мальчуган. Где ты был? Откуда ты выбрался? Откуда ты выбрался? Такой хороший. Где ты, заяц? Зайчик. Человека ракеты вырастили, а зайца своего еще не имели никогда. Посиди. Ладно, на 7 будем думать, что делать с зайцем. Давайте. Все, пока-пока. Братва пасется.